Сегодня море штормит, погода пасмурная, отличные условия для заплыва. Старт будет с пляжа у причала, а финиш пляж Черный Бугор. Расстояние около километра, здесь народа особо нет, спасателей нет, можно спокойно будет уплыть. По сообщению местного жителя, температура воды 23 градуса. Все вещи я упакую в такой гермомешок. Гермомешок проверенный, держит хорошо. Телефон еще в отдельный маленький гермомешочек. И вперед навстречу приключениям. Ну а доплыл я или нет, и что со мной случилось, я расскажу позже. Чтобы не пропустить, подписывайтесь.